Опять соловьи заливаются звонко, рябины под окнами стали цвести. Живет в переулке простая девчонка, глаза не могу от нее отвести. Эх, девчонка, рыжая челка, смех озорной, нет мне покоя. Что же такое стало со мной? Нет мне покоя. Что же такое стало со мной? На улице много девчонок знакомых, а в памяти только ее берегу. И вечером каждым встречаю у дома, а нужного слова сказать не могу. Эх, девчонка, рыжая челка, смех озорной, нет мне покоя. Что же такое стало со мной? Нет мне покоя. Что же такое стало со мной? Затихли давно соловьиные трели, рябины под окнами все отцвели. Пока сомневался на этой неделе, девчонку мою под венец увели. Эх, девчонка, рыжая челка, смех озорной, нет мне покоя. Что же такое стало со мной? Нет мне покоя. Что же такое стало со мной? Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня мы снимаем нашу первую передачу по письмам. Мы немножко задержались, признаемся честно, вот теперь исправляемся. Мы получили большое количество писем. К сожалению, сегодня Полина не смогла присутствовать. Спасибо большое за эти письма. Мы получаем очень много слов поддержки, в том числе вы звоните нам по телефону. Также мы получаем слова напутствия. Вот, например, Глебова ЕН пишет нам: Полина и Маргарита, огромное вам спасибо, что продолжаете передачу из Каркамина, тем самым продолжая дело вашего отца Виталия Вольфовича. Примите от нас искренние соболезнования и светлая память Виталию Вольфовичу. Желаем успешного продолжения и дальнейшего процветания передачи из Каркамина. Для нас эти слова поддержки очень важны, потому что мы в самом начале большого пути, и, конечно же, нам нужна ваша поддержка, ваши советы, которые, кстати, вы нам даете. Вот, в частности, Виталий Федорович Дубровский из села Белоусово Челябинской области пишет нам: нам кажется, Виталий Абрамович должен присутствовать на передачах. Хотелось бы, чтобы его портрет висел на стене рядом с камином. Но вот сегодня мы как раз эту просьбу исполнили. Мы взяли с собой портрет Виталия Абрамовича Вольфовича. Я уверена, что он на нас смотрит сейчас и радуется и за нас, его дочерей, и за то, что передача продолжается. И вот такие советы мы в том числе получаем и по телефону. Вы нам звоните каждый день по номеру 8 906 893 60 12. Нам это очень приятно. Мы, если у нас есть время, всегда выслушиваем какие-то советы. Вы делитесь тем, кто вам нравится, кто вам не нравится, как нам сделать передачу лучше. Поэтому, если есть такое желание, мы всегда рады вашим звонкам. Ну а сейчас я предлагаю послушать исполнительницу, которая была первой участницей передачи из Каркамина, самой первой передачи. Это Нина Марченко, нами очень любимая. К сожалению, сейчас она не имеет возможности выступать. Мы поэтому посмотрим сейчас архивную песню. Смотрим. Ветка сирени у меня на столе.
столе стояла. Это день моего рождения, а мы с тобою вдвоем встречались. Плыл над городом запах сирени. Да чего ж я была красива, ты мои целовала колени, и судьбе говорил спасибо. Были мы тогда молодые, каждый день вечерами гуляли, и любовью своей наслаждаясь, возле речки цветы собирали. Плыл над городом запах сирени. Да чего ж я была красива, вы мои целовали колени, и судьбе говорил спасибо. Одинокая ветка сирени, сколько лет пронеслось, но все же вспоминаю тот день весенний, тот, который мне всех дороже. Плыл над городом запах сирени. Да чего ж я была красива. В своих письмах вы очень часто просите нас послушать диск какого-либо исполнителя, вашего знакомого, вашего соседа. Вот, например, Татьяна Владимировна Брунеткина из села Чистое пишет нам: дорогие девочки, вот теперь я обращаюсь к вам, не знаю, насколько это возможно или нет, но кланяюсь вам в ноги. У моих детей, невестки Лены и сына Ивана, скоро будет 9 лет совместной жизни. Сын играет на гармошке. Это талант от Бога, самоучка. Гармошка, правда, уже вся старенькая. Можно или нет пригласить их к вам на вечер или в передачу? Мне так хочется сделать им такой подарок. И Виталий Федорович Дубровский из села Белоусово пишет: еще во время организации нашего выступления в концерте Виталия Абрамовича мы поняли, что даже на концерт к нему тяжело попасть, а на запись телепередачи он берет вообще избранных. И несмотря на это, мы хотели бы предложить вам показать наши передачи автора слов и музыки 30 песен, художественного руководителя нашего Дома культуры Меньшенина Виктора Валентиновича, который сам прекрасно играет и поет, нисколько не хуже Холина, а по нашему общему мнению, несомненно, лучше. Вот для всех тех, кто хотел бы передать нам контакты каких-то знакомых исполнителей, мы сообщаем, что самый лучший способ – это передать нам напрямую либо флешку, либо диск с видео этого исполнителя. И лучше всего позвонить нам по телефону 8 906 893 60 12, либо написать нам по адресу город Челябинск, проспект Ленина, 35, офис 212. Это самый лучший способ передать нам видео ваших каких-то исполнителей, которые, как вы считаете, заслуживают того, чтобы быть у нас в передаче. Вот, собственно, что и сделала Светлана Боб. Она написала нам письмо, не просто письмо, но и вложила туда флешку. Вот это был очень хороший как раз
ход, потому что мы письмо прочитали, флешку сразу же посмотрели. Ее муж Владимир Боб очень нам понравился, и мы сняли с ним передачу. В скором времени вы ее увидите. Ну а сейчас я предлагаю вам посмотреть одну песню в исполнении Владимира Боба для всех тех, кто хотел бы попасть в нашу передачу. Живой пример того, как это можно сделать. Владимир Боб, смотрим. Снова осень закружила карусель мелодий. Похочусь, с ветерком по нотам прокачусь и сыграю, если я еще на что-то годен. И сыграю, и спою вам, если я на что-нибудь сгожусь. Я помню, давно учили меня отец мой и мать. Лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят высоко, гулять так гулять, я им помашу рукой. Не жалею, что живу я часто, как придется. Только знаю, что когда-нибудь в один из дней все вернется, обязательно опять вернется. И погода, и надежда, и тепло друзей. Так поскучаем, чтобы радостней была минута нашей встречи. Она уже не за горой, вновь весною возвратятся из полета утки, стосковавшись по озерам с голубой водой. И я помню, давно учили меня отец мой и мать. Лечить так лечить, любить так любить, гулять так гулять, стрелять так стрелять. Но утки уже летят высоко, гулять так гулять, я им помашу рукой. Вы знаете, мы получаем очень разные письма, и среди них выделяются письма, в которых вы делитесь своими историями, своими какими-то переживаниями, которые связаны каким-то образом с песнями. Нас очень трогают эти письма. Вот одно хотелось бы зачитать. Пишет вам Марина Ивановна Меленчук из города Пласт Челябинской области. «Всегда смотрю вашу передачу, очень помогает и поднимает настроение. Вы меня извините за откровенность. Дело в том, что я чувствую себя очень одинокой, хотя больше всего на свете не люблю одиночество. Всю жизнь я прожила одна с 2 детьми, а сейчас дети выросли и уехали, а мне грустно. До этого Нового года я еще как-то держалась, бывало плакала, конечно, но очень редко». Вот такое откровенное письмо. Вчера я услышала песню, под которую танцевала в детстве. Это была песня «Голубка». Вспомнила, какой я была веселой, и решила, что с этого дня буду более оптимистичной, а если нет, то совсем перестану себя уважать. Сегодня старалась радоваться, почти не грустила. Буду дальше продолжать учиться, жить счастливо. Может, жизнь тогда и наладится. Поставьте, пожалуйста, песню «Голубка». Буду очень вам благодарна. Мы обязательно сейчас послушаем песню «Голубка». И вы знаете, вот это письмо натолкнуло нас на идею объявить конкурс на лучшее письмо, на историю из вашей жизни, на рассказ из вашей жизни, какие-то события, которыми вы бы хотели поделиться с другими зрителями. Ведь песня, она неотделима от жизненных событий. И это очень важно, что в каких-то песнях вы вспоминаете хорошие моменты, что они помогают вам в жизни. Поэтому если у вас есть такое желание, вы нам обязательно пишите, рассказывайте свои истории, в которых каким-то образом
упоминаются какие-то ваши любимые песни, пишите нам по адресу город Челябинск, проспект Ленина, 35, офис 212. И лучшее письмо мы в каждой передаче, самое душевное, мы будем высылать в подарок диск. Вот как раз Марине Ивановне Меленчук мы в подарок за это письмо вышлем диск Михаила Кузьмина и будем дальше ждать ваших писем. Ну а сейчас давайте послушаем песню «Голубка». Когда из твоей гаваны отплыл я вдаль, лишь ты угадать сумела мою печаль. Заря золотила ясных небес края, и ты мне в слезах шепнула, любовь моя. Когда я вернусь в гавану в лазурный край, меня ты любимой песней моей встречай. Вдали от гаваны милой в чужом краю я пел день и ночь прощальную песнь твою. Где ты не плавал, всюду к тебе, мой милый, я прилечу, голубкой, и закрылай. Парус я твой найду над волной морскою, ты мои перья нежно погладь рукою. О, голубка моя, будь со мною, молю, в этом пенном и синем просторе, дальнем родном краю. О, голубка моя, как тебя я люблю, как ловлю я за рокотом моря нежную песнь твою. Где Ну и традиционная в нашей передаче рубрика – это поздравления. Метелева Светлана из города Челябинска, Локомотивный поселок, поздравляет с днем свадьбы своих дедушку и бабушку. Они прожили вместе уже 55 лет. Бабушка больше 25 лет ходила на концерты «Играй гармонь». Бабушку зовут Мамедова Валентина Александровна, а дедушку Мамедов Султан Рза Оглы.
Глебова ЕН, мы предполагаем, что это Елена Николаевна из села Октябрьского Челябинской области, пишет нам: очень просим поздравить нашу дорогую мамочку Малясову Тамару Сергеевну из деревни Зуевка Октябрьского района. Ей исполнилось 75 лет. Наша мамочка очень добрая, заботливая, внимательная. Мы ее очень любим и желаем ей крепкого здоровья. Брунеткина Татьяна Владимировна из села Чистая Курганской области просит поздравить у моих детей, невестки Лены и сына Ивана, 9 лет совместной жизни. Поздравляем. Арсеньева Анна из города Челябинска пишет нам: наши родители Горшенины Владимир Иванович и Нина Максимовна постоянно смотрят вашу передачу. Дети и внуки через передачу поздравляют их с днем свадьбы. Они поженились 31 декабря 1969 года. Для них будет большая радость услышать их любимую песню «Ромашка белая». Ну и мы также получаем письма и в соцсетях, в частности в Одноклассниках. Мы очень рады таким письмам. Если у вас есть возможность написать нам, обязательно пишите. Вот одно из таких писем. Очень прошу поздравить нашу маму и бабушку Баранову Лидию Васильевну из Котов-Ивановска с 80-летием. Она очень добрая, славная женщина, любит вашу передачу «Искры камина». Мы все время ходим на ваши концерты, маму всегда берем с собой. Очень прошу, поздравьте ее, пожалуйста. Сын Виктор, сноха Вера, внуки Аня, Катя и Женя. Поздравляем всех наших юбиляров от всей души. Желаю вам в первую очередь, конечно же, здоровья, ну и радости, веселья. Надеюсь, что наша передача будет вам в этом помогать. Ну а сейчас давайте послушаем нашу любимую песню «Ромашка белая». Слушаем. Хороши цветы весной, я любуюсь день-деньской. Я смотрю в твои глаза, ах, какая красота! Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ах, ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Выйду в поле вечерком, там цветы растут кругом, среди синих васильков, там живет моя любовь. Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ах, ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Я нарву себе букет, среди них ромашки нет. Я сорву ее одну и к груди своей прижму. Ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь. Ах, ромашка белая, лепесточки нежные, не дороже всех цветов, ведь она моя любовь.